что делать, если мотор у вас перестал работать. Если он сгорел, то его просто выкидываем. Если он перестал пропускать у вас, либо не держит напор, значит дело вот в этой прокладке. Она просто лопнула. Значит, что делаем? Разбираем насос. Далее делаем визуальный осмотр. Важно, чтобы вода не попадала вот сюда. Здесь вода попала, вода есть. Это плохо. Значит, где-то пропускает прокладка. Далее вынимаем. Вот у нас лопнуло. Мы видим, что здесь лопнуло. И поэтому он перестал качать. Вот мы ее сейчас будем менять. Значит, что мы делаем? Мы откручиваем эту штуку. Дальше, там внутри у нас все нормально. Значит, я буду менять эту штуку. Вот у нас новая прокладочка. Они продаются в комплекте с такими вот штучками. Ставим контрагайку. Смотрим, чтобы у нас вот это вот, если она слетела, ее надо обязательно поставить на место. Далее протираем здесь все.
затягиваем максимально сильно, чтобы у вас здесь никаких прогалов не оставалось, потому что если затянете слабо, вода будет туда попадать внутрь, и он сгорит у вас. Значит, какие рекомендации могу дать? Значит, какие болты предпочтительно покупать? Есть, значит, у нас под шестигранник, и есть у нас болты под отвертку. Вот, под отвертку. Я предпочитаю под отвертку. Почему? Сейчас объясню. Дело в том, что вода со временем под шестигранник, она разъедает, и у вас будет просто прокручиваться. Видите, она прокручивается. Разъела, и вы уже не сможете ее отвернуть. И в этом случае тогда просто болгаркой разрезаете. Вот так вот он стоит. Болгаркой отрезали и просто его выбиваете. У отвертки таких проблем нет. Она хоть и разъедает, вот здесь я тоже выпиливал. Вот она, видно, что выпиливал. Но все равно она ее держит. Значит, какая рекомендация хочу вам дать? Какие болты лучше покупать? Ну, прям нержавейку я не видел. Вот даже за 500 рублей я покупал вот 4 болта. Все равно не ржавеют. Значит, что я делаю? Я беру просто обычный женский лак и просто здесь вот все смазываем. Все это дело промазано. И также внутри всю мазать не надо, только внутри, чтобы она не ржавела и не прокручивала в будущем. Так, промазали и все. Полностью не надо промазывать, достаточно вот эти места и все. Вот здесь промазывал, здесь все равно все ржавеет, но даже если она заржавела, вот видно, что он в воде стоял, то потом просто все ржавчину стерли, и все. Здесь ржавчины никакой нету, можно будет свободно откручивать. И также здесь смотрим. Здесь ничего не разъедано. Вот здесь краска. Видно? Вот. Спокойно все вставляется. Ничего не разъело. И можно будет откручивать.
Ну а мы идем проверять, работает он или нет. У меня вот такой прудик. Сейчас будем... Сколько головастиков плавает. Старый советский ключ. Самый лучший мультитул. Дальше мы его привязываем. Такая дырынка у меня. Мотор опущен. Проверяем. Все загрузило, все заработало. Видите, побежала. Напор есть. Можно поливать. Но это мой прудик. Рыл я его сам. Глубина 2,60. Зеркало воды. Сильно. Можно купаться, можно поливать. Запускал сюда рыбку. Ловили. В этом году рыбы у меня нету. Не запускал. Не было времени. Ну, всем до свидания. Всех благ. Берегите себя, родных и близких. Подписывайтесь на мой канал. Здесь будет много чего интересного.